Так, окей, ну що, давайте шо? давайте що, що давайте. Знаєте, друзі, Це що б ті. А знаєте що? Що? А знаєте, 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 знаєте? Знає, що краще ну, мені подобається допомагає... не працювати. Реально, коли в нього вухо, я знаю що робиться. Я на нього дивлюся, правда? Я, я, я бачу по очам… Йос, Анархія! Я, я, я сиджу, що ти сидю, чекаю цю ранкову кухню, цю сасну. Я вже не знаю, коли вона почнеться. Бо чому знаєте вона. Ви знаєте, що вона? Вона я просто знайшла дуже цікавий факт. А ви В. знаєте, що краще допомагає прокинутися, ніж кава? Ляпас по пеці? Ні. <maiden> <Nie. Nie. rappans> це яблучко. Modice. Яблучко краще допомагає прокинутися, ніж каву. Люди, які не люблять каву, так як я, прокидаються разом із Яблучком. Якщо ти зараз це підведеш під кухню, це завжди капець. Це разом з Яблучком. Боже, це Пакет яблук. якщо з кілограмовим, там кілограм яблучок. Зразу бодряк такий і зразу нормально. Давай, запитуй, запитуй. Розкажи, будь ласка, всі програми, чи було смачено. Ми кожну програму питали. Чи це смачно? Особливо там помідорчик був. Помідорчик не це... да, Помідорчик був. З эм... якимись штуками внутрі. Це, це була єврейська кухня? Так. Да. Єврейська кухня. Значить, з нього саме смачне було, до речі, найсмачнеше, що всього, що було, це була цибуля в шоколаді. Взагалі було... Я, дуже нибе, я там казав, ну, я там, парень з пейсами казав, що там ніби як Рафаелка була. Рафаелка? Таке смачне каже. Я думаю, було. може, ми подивимося. <laughs> Давай, оголошить свою зараз? експериментальну. Зараз, зараз буде кухня. Зараз звід... mm -hmm. Ні, давай гарненько. Давай гарненько оголошай свою експериментальну кухню. Давай, давай. І зараз разом із Сашком буде експериментальна кухня. дорогой друг, привет, мой дорогой телезритель. Вы снова смотрите экспериментальную кухню нашим утренним шоу. Находимся мы с вами в М-кафе. Ну, они предоставили нам свою кухню. И у нас здесь мы все э, это готовим. И сегодня мы будем делать очень интересное блюдо, очень экспериментальные блюдо. Я сейчас вам тоже о нем очень детально расскажу. Ну, короче, смотри. Взяли мы самые, самые лучшие ингредиенты за всю неделю, когда я, вот, я готовил всякие разные экспериментальные блюда. И даже немножко мы еще добавили своего. Значит, смотри. У нас есть лучок, у нас есть сироп, у нас есть яблочко, колбаска, яичко, у нас есть сливочки, у нас есть изюм, курага, орешки, у нас есть смородина. Ну и так как начинается в М-кафе сезон белых грибов, нам еще принесли хороший вкусный царь гриба белый гриб. И это все, дорогие друзья, мы сегодня будем совмещать вместе, сделаем вот такой себе полезный коктейль. Интересно будет его попробовать. Мы все еще раз повторяюсь готовим к экспериментальной кухне. То, что ты не можешь приготовить у себя дома, либо ты боишься этого сделать, либо испортить свой продукт, либо испортить свою кухню. И если у тебя есть тоже интересные всякие рецепты, присылай их нам. Мы обязательно это все у себя в студии приготовим. Ну что ж, мы будем начинать готовить вот эту штуку-другу. Когда мы ее приготовим, я тебе обязательно расскажу, вкусно это или это черт его знает, что произошло вообще. Нам для этого всего, дорогой мой зритель, будет нужен блендер. Я думаю, ты уже понял, действительно, а мы все, что у нас осталось за неделю, мы выбрали лучшие ингредиенты, будем это все в блендере перемачивать, перемешивать, перемачивать даже, пускай может так будет, что это не заговор, это правильно сказал. Каждую пятницу мы будем так делать, мой дорогой друг, в нашем экспериментальном кухне. Но для того, чтобы это все поместить в наш блендер, это все сначала надо нарезать. Правильно ты говоришь, Сережа, тебя зовут, правильно, правильно Сережа говоришь. Для того, чтобы нарезать, нам, братишка, нужен доска, ты правильно понимаешь, и бензопила. Ха-ха-ха, шучу, нож, конечно, нам нужен, Нож, чтобы нарезать то, что у нас все осталось. Значит так, берем, сначала мы будем нарезать, можно самым любимым образом. Блендер во всем разберется потом с ним, ты понимаешь. Можно вот так сыр мы нарезаем крупненько. Нарезаем тоже лучок. Снимаем с яблочка кожуру. Ну, у нас уже есть, я забегу вперед. Нарезали мы тоже яблочко. Режем колбасу. Так. Ну, в принципе, все, что надо порезать, мы уже порезали. В практическом порядке, дорогой мой друг, мы добавляем это все в блендер. Все, бросаем туда, прям вот так. Лучка, я думаю, наверное, добавим меньше. Вот так вот добавляем лучок, добавляем колбаска, добавляем яблочко, бьем яичко. Бросаем смородину, бросаем, ничего не оставляем, бросаем изюм бросаем курага, заливаем это все сливочками, полностью вот так хорошо заливаем, много сливочек заливаем. И для тех, кто не знает, в М-кафе начался сезон белых грибов, цар грибов. Мы добавляем в наш вот этот коктейль белый вареный гриб. Короче, вы знаете, я думаю, будет очень вкусно. Ну или зверты знаете, как обычно в нашей экспериментальной кухне. Ну все, дорогой друг, теперь нам надо просто взять крышечку, закрыть наш блендер крышечкой и это все перемешать, перемолоть и наш коктейль получится. По старинке, как уже 4 передачи подряд, я тебе опять же, дорогой мой друг, расскажу свою историю, которая действительно приключилась со мной в моей жизни. И, собственно говоря, это было Пошел сюда вообще! Ну вот, короче, такая вот интересная смешная история была в моей жизни. Действительно, я, я, я посмеялся лично. Так, ну что, друзья, перемешали мы это все. Сейчас мы это опять же будем пробовать. Если тебе интересно, что из этого всего получилось, никуда не уходи, я сейчас эту всю бурду пить буду. Ну, запах, ты знаешь, напоминает мне, ну вот, когда утром ты заходишь в свинарник, собственно говоря, оно ну, так и выглядит. Слушай, а можно я не буду это пить? Ну что ты надо, надо, начинай сразу. Ну выпью я, конечно, ну что я, я выпью это все. Ну короче, мы решили не пачкать посуду этим всем, потому что, ну, ну посмотри, как оно выглядит. Ну видно, ты видишь. Ну как ты считаешь, это вкусно? Ну, как ты считаешь, не ну, ты понимаешь, и я так считаю. Ну что ты сделаешь? Работа если работа будем. Пить. Если я умру, мама, я тебя люблю. Жена тебя тоже. <laughs> ты знаешь, когда-то один раз я очень сильно отравился, я попил коньяк 138-летней видрички, 8 звезд. Ну вот что там похожее. Нет, ну если честно, на самом деле ты знаешь, я даже бы хотел, чтобы ты попробовал. Очень интересный вкус, но ярко чувствуется лук, ярко чувствуется лук. Но, между прочим, ты знаешь, я думал, он ну, хуже. Я тебе клянусь, мама, я думал, он ну, хуже, но очень-таки, знаешь, шоколада не хватает. Короче, дорогой друг, с тобой был ведущий Сашо. Смотри нас пока, дружище. мама люблю тебя вообще.